Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна ў гэты дзень у гэты час з намі на сувязі дацэнтка, кандыдатка гістарычных навук і экспертка па міжнароднай палітыцы Роза Турарбекова. Добрый дзень, спадарыня Роза. Добрый день, Зміцер. Рады вас бачыць. Ну і каб потым мне не забыцца праанансаваць і прарэкламаваць наши, так бы мовіць, сацыяльныя сеткі і дзе нас лепей глядзець і сачыць. Таму я адразу нагадаю пра тэлеграм-канал спадарні Розы Турарбекавай. Подписывайтеся, сачыце, чытайце, бо не ўсё тое, што яна піша, да прыкладу, у сябе ў Фейсбуку, ёсць у тэлеграм-канале, і наадварот, штосьці ёсць там. Таму лепей подписываться на ўсё, што можна чытаць, каб усё сачыць, за ўсім сачыць. Ну і безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свае падабайкі, націскайте на звоночек, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Ну і для тых, хто хоча, каб мы абавязкова заўважылі яго пытанне, калі ласка, можна гэта зрабіць праз донат. Просто пытанняў звычайна вельмі шмат і каментароў, не ўсё бачна, але тое, што ідзе праз донат, яно выходзіць на экран, і мы гэта бачым у першую чаргу. Ну што ж, пачалі. Паколькі міжнародная палітыка, з міжнароднай палітыкі і, можа быць, пачнем, давайте больш бліжэйшыя да беларускай тэмы. Гэта візіт Лукашэнкі на Валаам. Прэс-служба Лукашэнкі падае гэта як працоўны візіт. Расійскія прэс-служба, Пескоў у тым ліку, кажуць, што гэта быў, ну, такі прыватны візіт, ледь там у госці паехаў просто так адпачыць Лукашенко да Путіна. З пункту гледжання вось дыпламаты і ўвогуле, што гэта, як это ўспрымаецца і як вы ўвогуле ўспрынялі гэтую сустрэчу? Ну, по-першае, моя догадка адносна саюзнай дзяржавы, я не атрымала ніякіх сведкаў пра тое, што яны пра гэта размаўлялі. Ну, вось я чакала, што яны будуць размаўляць именно вось тут, у Валааме, пра інтэграцыю. Ну, і нейкія такія, як это, косвенныя, да, сведкі мы пачулі. Я тут нават зараз адкрыла, як это, стенаграма іх адказаў на пытанне прэсы. І вось там вельмі прыметна было спачатку такое адказ адносна таго, што Лукашенко казаў, што смаленскі скіт ёсць, а вось беларускага няма. На што Путін ему казаў, што як бы это ўсё наше общее. То бишь беларускага як не дачакаецеся. Вось. Ну і такія, ну, гэтыя дэталі, яны сведчацца аб многім. Ну, я маю на ўвазе, напрыклад, пазіцыю Путіна адносна таго, што вось Беларусь павінна быць ці не незалежнай, і калі гэта ўсё агульнае, то што ж тогда, о чым мы тады будзем гаворыць, я маю на ўвазе адносіны паміж Беларусью і Россией, калі ўсё гэта агульнае. Ну, Путин имел в виду, ён маў на ўвазе рэлігійны аспект, што вось тут два праваславных народа, у них усё агульна, но насамрэч не толькі беларусы и русские православные, а таксама Orthodox Church, да, как говорят на Западе. Вот. Но не только они, но это же не значит, что это все общее. Как бы очень такая вольная интерпретация. Поэтому, ну вот, если говорить о дипломатии, то с точки зрения дипломатии очень сложно идентифицировать этот визит. Калі прэс-служба Лукашэнкі гаворыць пра тое, што это працоўны візіт, ну так і працоўны візіт, ён павінен скончыцца нейкім вынікамі у выгляду дакументаў нейкіх. А вось тое, што гаворыць прэс-служба Кремля, гэта больш дакладна з пункту гледжання пратакола. Гэта неафіцыйны візіт, і таму вось такіх нейкіх там вынікаў у выглядзе дакументаў няма. Но насамрэч на Валааме яны заўсёды абмяркоўваюць вельмі важнае пытанне, і ў тым ліку тое, што цікава Пуціну,
як это, дапамога Лукашэнкі у вайне з Украінай. Таму што вось яны на Валаамі, яны што яны там робяць, моляцца, так, за павшых ваяроў і гэтак далей. Это все притянуто да вось гэтай тэматыкі вайны насамрэч. Вось, ну і таксама яны там абмяркоўваюць як там агульную будучыню. А якая агульная будучыня? У форме саюзнай дзяржавы. І вось я чакаю таго, што яны будуць абмяркоўваць наступны этап інтэграцыі, трэці этап інтэграцыі, то, о чым мы з вами размаўлялі на прошлом тыдні. І вось, ну, я так насамрэч не адчула што-то вельмі прынцыповае адносна саюзнай дзяржавы. Ну, а все астатняе мы так павінны абмяркоўваць. Больш ваенны аспект, менш гражданскі аспект. Я маю на увазе тое, што адбываецца ў рамках саюзнай дзяржавы. Это ўсё ж таки больш не гуманітарны, прабачце, гражданскі аспект. Таму што калі мы размаўляем пра ваенны аспект, это саюзная дзяржава тут не галоўная, тут галоўная іншая. Яны рабілі гэты мілітарны як бы саюз не толькі ў рамках саюзнай дзяржавы. Але ж наколькі я зразумеў, 3 дні яны там былі і толькі по выніку аднаго дня вось гэтая там іх так бы мовіць прэс-канферэнцыя, ці як это назваць, калі яны там утрох Путін, Лукашенко і Шпіц уселіся на лавачку і нешта там адказвалі на пытанні. А можа быць 2 астатнія дні што яны рабілі? То есть мы ж не ведаем, што там абмяркоўвалася. Ну не малілись же ж яны 2 дня там стоячы на лбамі біліся ў подлогу. Не молились. Ну, это навряд ли. Вот. Но то, что они обсуждали, да, это меня беспокоит. И после этого Лукашенко обычно, когда возвращается в Беларусь, он через какое-то время он что-то проговаривает. Вы же знаете, что он делает вид, что он это случайно говорит, да, то есть это на самом деле вот когда он там проговаривается, я не совсем верю в то, что он просто вот эта черта его характера проговорится, я думаю, что он делает некоторые вещи абсолютно намеренно. Не некоторые, он эти вещи делает намеренно. Я надеюсь, что мы с вами, ну, атрымаем больш дакладную інфармацыю про тое, што там рабілася на працягу вот этих дней. Таму што як бы зараз не ўсё мне зразумела і відавочна. Но я чакала вось, напрыклад, гэтага, што яны будуць абмяркоўваць наступны этап так званай інтэграцыі. Гэта не інтэграцыя, это паглыненне насамрэч. Там быў один такі момант, калі Лукашенко разважаў пра тое, як ідзе адбываюцца военныя дзеянні ва Ўкраіне, і ён кажа, ну вот рускія ж там не спыняцца, яны вот будуць ісці захопліваць, і тут Путин такі возвращать свое. И это такой хи-хи-хи-хи, да. И все так кажут, вот что это поставил на место. А ці варта ввогуле звяртаць на вот этот вот момент, что типа поставил на место, ці там вот глупенько захихикал, ну поправил, ну вот, а гэты поправіўся, каб падыграць. Но калі ведаеце, два сябра нешта там гавораць і там хі-хі-хі, вось усе гэтыя там жарты, гэта одна рэч. З другого пункту гледжання мы бачым, ну ўсё ж таки афіцыйных асоб, якія прадстаўляюць, як они думаюць, як они мяркуюць інтарэсы цэлай краіны. І тут, ну, з гэтага пункту гледжання пратакольна это выглядит дрэнна. Ну, зараз ввогуле з протоколом творится что-то неладное, потому что, ну, бачыце, як себя поводит, напрыклад, Трамп, так? Вось, и там таксама порушаются все эти правила протокола, но не до такой степени, хотя, конечно, Трамп себе позволяет очень такие вещи непозволительные, как это было раньше. Но в данном случае это вообще как бы относится к очень серьезному вопросу. Речь идет о войне, о принципиальной оценке действий. Все-таки Лукашенко, да, проговаривается, он говорит, захватывают. То есть в его глазах это все-таки захват.
а в глазах Путина это возврат своего. То есть это, конечно, разница во взглядах, которая волей или неволей мы стали свидетелями просто, что все-таки у них картины мира разнятся. Разнятся. И Лукашенко видит в Путине все-таки захватчика, а не кто-то там, как там, который возвращает свое. Я не знаю даже, как такого человека можно назвать. Законного владельца этих земель. Яшчэ там момант прогучаў, калі прайшла размова про ну что это самое, Зеленскі павінен ісці бегчы да Путина і гаварыць про напрашиваться на перамовы. Путин уставіў таксама, ну так былі ж вот уже перамовы там у Мінску, такое вот, і адразу пачалі гучаць развагі на тое, на той конт, наколькі магчымыя перамовы зараз, вось працяг перамовы мінскага працэсу, умоўна кажучы, Мінск-3, наколькі яно магчыма, як вы гэта ацэньваеце? Ну, вельмі нізкая магчымасць, амаль што нулевая, таму што калі мы павінны спытацца, па-першае, украінскі бок, а з украінскага боку ўвогуле такая магчымасць, яна зараз выглядае як ну, немагчымая. Прабачце за гэта масла масляное. Вось таму гэта ўсё демагогія. Это ўсё демагогія, это прапаганда, ну ўсё ж такі устамі вось гэтых первых асоб. Гэта немагчыма. Перамовы магчымы на нейтральнай тэрыторыі. Беларусь таковой не з'яўляецца з украінскага пункту гледжання, і не толькі з украінскага пункту гледжання, но і з пункту гледжання стран краін НАТО, стран краін Евразвязу, і нават з пункту гледжання США, я маю на увазе адміністрацыю Трампа. Трамп дастаткова ясна як бы казаў і такой сігналізировал, да, што такой краінай, мабыць, Турция ці краіны заліва, но ўсё ж таки я мяркую, што на Турцыю зараз робіцца стаўка. Вось, ну якая Беларусь? Никакой Беларуси нема. Нас, и тем более, что вот тут я добавлю, с точки зрения администрации Трампа, Минский процесс, это вообще вот он буквально в кавычках взят, и что вот они говорят периодически, что мы не допустим Минска-3, а они имеют в виду как раз именно то, что те соглашения, которые были подписаны в Минске тогда, они считают, я имею в виду администрацию Трампа, там всякие разные официальные лица периодически делали заявления относительно того, что они это считают дипломатическим провалом. И поэтому и Минск-3 это просто буквально притча во языцах, это то, что не должно произойти. Вот так. Но другое дело, как американцы хотели бы использовать Лукашенко в этих переговорах, или какую они отводят ему роль, если такая вообще отводится. Но это точно не площадка. Это не площадка. Ну, але уявім сабе такую умову, што ну вот пераклініла штосьці Пуціну, ну недарэмна ж ён узгадаў пра перамовы ў Мінску, і ён ставіць умовы, што добра, Трамп, вот 8 числа набліжаецца, ты мне паставіў умовы, я згодны, але у Турцыю я не палячу. Мало ли краіна НАТО, даверу нема, нож в спину ад Эрдогана, як уже было там, вот, боюсь, Мінск. А ну победны ж твіт трэба Трампу написать, он же ж про это марыць, и что? Не, я так не поедет. Трамп не поедет в Мінск. Вось, таму што ён як окей, не як прэзідэнт, а ўсё ж таки як бізнесмен, ён павінен ведаць, што калі ты сустракаешься на тэрыторыі вось не нейтральнай, гэта з самого пачатку ставіць себя у некарысныя умовы. І таму для яго як бы даже нават з пункту гледжання бізнесоўца гэта ввогуле непрыемна. Уже не говоря о том, что уговорить украинскую сторону приехать в Минск, это вообще отдельный разговор. Вот он и так в Украине достаточно долго выкручивал руки, да, относительно там и оружия, и денег, и договора о добыче полезных ископаемых, в частности редкоземельных металлов. Они отрымали свое Украины зараз.
і гэта як бы з майго пункту гледжання гэта немагчыма. Ну, в принципе, с моей точки зрения, тупик. Сейчас переговорный тупик. І нават такія рэчы, як пляцоўка, гэта вельмі такой, спорны такое пытанне. Насамрэч, Турция для Путина не такая уж и прямо как-то там угрожающая территория. Просто Путин не хочет сейчас вести переговоры. Точка. Он может использовать это, как бы, вот этот аргумент в качестве оправдания, почему он не едет на переговоры. Видите, он же говорит, ну я поеду, там, я могу, там и прочее. А на самом деле ничего. И вот, ну я не знаю, до администрации Трампа, там, когда окончательно дойдет, вроде как начало доходить. Но на самом деле они не хотят переговоров, они на самом деле хотят сейчас использовать максимальное время для наступления. У такім выпадку, чаго асабіста вы чакаеце 8 жніўня? Цікаве пытанне. Я не вельмі, ну, як бы, з майго пункту гледжання, Трамп можа зрабіць опять нейкі трюк, і гэта не будзе дэдлайна. Вось нешта можа здарыцца, я не ведаю што. Это па-першае, па-другое, калі ўсё ж таки ён решыцца на тое, як бы зрабіць нейкі крок, я маю на увазе введение санкцый, вось тады мы паглядзім, што будет адбывацца. Насамрэч уже адбываецца, но я не ведаю, як будут реагировать, не реагировать, а я маю на увазе действовать, да, там, с российской стороны. Что сейчас мы с вами можем наблюдать, это Индия отказалась от закупки сырой нефти, танкеры с российской нефтью, как известно, да, стоят у берегов и не могут разгрузиться, потому что Индия срочненько сейчас заключила сделку с США по покупке американской нефти. Вот, и они это сделали под очень сильным давлением со стороны Трампа, именно вот в контексте вот этого дедлайна. Вот, и это все укладывается. Как бы, Трамп и администрация пытаются доказать, что они на самом деле это не пустые угрозы, это на самом деле реальная угроза. И на самом деле самая большая проблема для международных отношений сегодня вот этого дедлайна, это то, что очень многие страны сейчас задаются вопросом, что нам сделать, чтобы не попасть под раздачу, имеется в виду под вторичные санкции. Потому что если это точно, я думаю, что там есть, скорее всего, могут вестись уже за кулисами консультации с теми странами, которые могут буквально пострадать, да, от этих вторичных санкций. Вот если это так, то сейчас, конечно, то, что мы с вами видим только круги по воде, да, ну вот как с Индией, например, да. Вот. А то, что на самом деле происходит, мы, наверное, с вами еще пока не видим, но мы увидим все равно. Вот, ну, ничего тайного, что потом не становится явным, такого не бывает. Особенно, ну, если речь идет о таких серьезных больших процессах в экономике, как там цена на нефть, закупка, введение санкций, ограничений и так далее и тому подобное. Вот я думаю, что после 8 августа мы с вами тогда и поговорим. Мне бы хотелось верить, но вера – это не инструмент для анализа у эксперта. Вот. Есть некоторые сомнения, что может нарушить собственный дедлайн. Я думаю, не только у меня, а у очень многих наблюдателей есть такой скепсис определенный, что он может что-нибудь придумать или может что-то произойти, что как бы отменит этот дедлайн, например. Наколькі ўсё ж таки правыя, на ваш погляд, тыя людзі, тыя эксперты, якія кажуць, што увогуле гэтая сустрэча на Валааме, гэтая размова на лавачцы под дрэвам, гэта было ўсё выключна для таго, каб нейкія месседжы скіраваць Трампу, аднаму Трампу, вот один адресант усіх гэтых спічаў двух валаамскіх дзедоў. Ну да, частково я згодна с этим меркаванием, потому что, ну не к нам же они с вами обращаются, правильно?
І нават даже нет, еўразвязу там былі нейкія там пасылы з боку Лукашенко, но ўсё ж таки яны рыхтуюцца, таму што яны таксама не ведаюць, серьезно или нет 8 августа, это правда или нет. Вот, потому что им невядома як, но Путин насамрэч ён не, з майго пункту гледжання ён не хвалюецца. Лукашенко хвалюецца, потому что для яго, як для чалавека, які ввогуле ў таком стане знаходзіцца изоляции з боку Захада и не рискового такого партнерства, сяброўства з Россией з другого боку, и нават такие краіны, як Індыя ці Китай, яны павінны рэагаваць як бы там ни было на паводзіны Трампа. Ён себе уявляе вельмі добра, что можа Россия и как-то там удержится, да, а вот Беларусь, я маю на увазе эканамічны стан, можа и не атрымацца. Вельмі цікава, як зараз паводзіць себя іншыя краіны, якія залежаць таксама вось ад гэтых трендаў у мировом гандлю, потому что это як, ну, это, как правило, страны, которые вот экспортоориентированы. Для них вот это прямо вопросы номер один. И сейчас они все склоняются к тому, чтобы принимать ультиматумы Трампа. Ну, это как бы показывает на самом деле, кто от кого как зависит, и кто на самом деле может доставить наибольшие неприятности, скажем так. Вот. Мне интересно сейчас, как будет себя вести Казахстан, например. Это очень, кстати говоря, будет показательно. Я думаю, что в Беларуси следят за этим. И тоже думают, и в случае чего, куда бежать, как себя вести. Я думаю, что Лукашенко очень хочет продолжения переговоров с американцами. В отличие от не хочет переговоров сейчас. Ну и то есть есть такие погрозы, ну, перасцяроги у Лукашенко, что вот это может быть эскалация адносінаў паміж Вашингтоном и Москвой сорвуть их перамовы. И не только гэта, а тое, что гэта эскалация зробіць, як бы стане таким подмурком для эскалации на фронте. А эскалация на фронте ввогуле небяспечна для Лукашенко, потому что Путин может спытаться его. Ну что, поважанный сябр, поважанный союзничек, да? Ну что, пришло время выполнять свои обовязки згодна з дамовай о гарантыях бяспекі. Напрыклад, вось калі адбудзецца некая там, я не знаю, там напад з боку краю ЗСУ, прабачце, ЗСУ на, не ведаю, там Брянск ці нешта іншае, тады як бы ввогуле, ну, ёсць такія вось падставы, да, для падставіны для у гэтага, ну, для такого, как-то там написано в этом договоре, для запроса. Вот, то есть там процедурно в этой дамове предугледжана вось гэтая процедура, як рабіць или як просіць дапамогі у мілітарнай таксама. І вось там по запросу, по першому запросу. Не, так это сам, я зараз вот с позиции, так мы ж ужо в окопах, мы ж вам спину прикрываем, вы ж бачите, что под Брестом робится, а в Вильне, там ну, же... так, да, так. Нет, там не про это. Там им растлумачаць, что не про это, а про іншае. Вось мы с вас хотим, там, не ведаю, что там, бригаду, напрыклад. И все. Ну да, что конечно. Ён кажа, не, окей, ён кажа, не, ну тогда ему кажут, ну добра, ты можешь, ну и потом как-то там и будут наступства.
Ну да, с одного боку, конечно, можно было бы сказать, ну так хай бы вот герояў там, скажем, ССО, якія ў Брэсце ў 20-м годзе разганялі мирных акцый і отправили туда, показали, якія яны героі. Ці самых гераічных ахоўнікаў Лукашэнкі Губазік, вон хай бы показали, як яны любяць Путина насамрэч, а не только патрэты вешаць. Ну, не для этого. Они там не для этого. Но калі вось мы вось гэтае пытанне будзем абмяркоўваць з украінскімі экспертамі ці палітыкамі ці госчыноўнікамі, дзяржаўнымі чыноўнікамі, яны вам адразу кажуць, якія будуць наступствы для Беларусі. Таму што гэта, па-першае, будзе разрыв дыпламатычных адносін, а па-другое, гэта даст ім як бы мандат на тое, каб карыстацца зброяй супраць беларускай тэрыторыі. Гэта не абавязкова, калі вось ЗСУ зайдут у Беларусь. Не, яны будут обстреливать территорию Беларуси уже, как это сказать, открыто. Открыто и по тем объектам. Они эти объекты все называют четко, да, это Мозырский НПЗ, это в Бресте там, или, ну, то есть самые болючие места, я бы сказала так, включая Гродно Азов. Включая Гродно Азов. То есть у них перечень этих объектов имеется, возможности достать тоже имеются. У них не было для этого повода. Поэтому, ну, это такая, как это сказать, стратегия взаимного устрашения, да, то есть вы не используете свои вооруженные силы, белорусскую армию, не помогаете Путину, вот, а мы, значит, не будем обстреливать территорию. Но если хоть одна, это самая нога белорусского солдата, именно солдата белорусского, пересечет межу, все, ну тогда ждите. І нават я не ведаю, як яны бы реагавалі, калі б беларускія военнослужащие былі бы, ну вот, напрыклад, у Курской области. Нават там белорусская армия не была использована. Вот. И я даже не знаю, как бы сейчас ответили бы украинские эксперты, политики и госслужащие на вот такую опцию использования. Но я думаю, что Лукашенко прекрасно понимает, даже он не понимает, он точно знает. Я думаю, что ему по линии спецслужб передавали сигналы. Я думаю, контакты-то там сохранились именно для такого рода обмена информацией. Я думаю, они ему сразу на стол положили все объекты, все цели, которые сразу станут их целями для обстрела. Поэтому Лукашенко... Он сейчас будет изворачиваться, как уж на сковороде, и ему было бы очень хорошо, если бы были бы переговоры с американцами, и если бы начался переговорный процесс между США и Россией. Тогда у него его риски будут немножко снижаться. Дарэчы, наконт удзелу просто цікава ваше меркаванне, хаця вот не планаваў эту тэму закранаць, але Буданаў, каментуючы, адказваючы на пытанне украінскай журналісткі наконт перасцярогаў з нагоды вучэнняў Захад 2025, сказаў, што ну буквально, што Лукашенко не дае дазволу на тое, каб вот расійская армія праз тэрыторыю на фоне таго, што мы кажам с аднаго боку, что гэта ўжо падпарадкаванне ледзь не поўнае Москве, что военная, там можа быть палітычная дзесьці там інтэграцыя яшчэ не спрацаваная до конца, а военная, эканамічная, ужо досыць глыбокая. Калі мы кажам про такое, так плюс яшчэ залежнасць Лукашэнкі ад Путина. Можна казаць про нейкае там дасць дазвол Лукашенко ці не дасць, і ці тады скажа Путину так: ну раз ты не даешь дозвола, то, конечно, мы там, хоть нам хотелось бы, но мы не пойдем. Ці там скажем, ці можа ён адмовіцца, калі ўсё ж таки будзе ў Крамлі прынята рашэнне: так, даем загад, чтоб с паўночна-заходняга краю войскі вот с этих белорусаў ішлі захапліваць Сумы. Что Лукашенко здольны что-нибудь все ж таки супрацьпаставіць ці не? Вот ваше меркаванне. Но все-таки он контролирует все еще территорию Беларуси и контролирует армию.
контролирует милицию. Вот. Я думаю, что они в этом убедились. Я думаю, что так они в этом, они щупают точно. Вот. И вот эта критическая масса людей, которая бы поддерживала бы их не так много. Я имею в виду именно военную кампанию в Беларуси. Поэтому военную кампанию в Украине среди белорусов, скажем так. Вот, поэтому я думаю, что для Кремля на самом деле Беларусь – это черный ящик. Я памятаю, у нас был такой закрытый экспертный круглый стол в 2020 году. Я сейчас не буду говорить ни фамилии участников, ни когда это было. Вот. Но очевидно, что это происходило на фоне протеста. Вот. И тогда я от одного из российских участников, которые обладают достаточно широкими связями, в том числе и в Кремле, вот, когда он сказал, что в Угуле, да, вот в Кремле и вообще в Москве с широко открытыми ртами наблюдали за белорусскими протестами. Это привет всем тем, кто думает, что 2020 год был инсценирован Кремлем. Извините, нет. Для них это оказалось такой же неожиданностью, как и для всего остального мира. Никто не ожидал от белорусов такой массовости и такого длительного такого длительной протестности на протяжении нескольких месяцев. Там мы опровергли очень многие постулаты в политологии в том числе. Он буквально так и сказал: с открытыми ртами. И эти открытые рты у них до сих пор как бы вот они память о том, что вот белорусы могут внезапно, совершенно, как им кажется, на ровном месте, да, там, сопротивляться. Для них вот эта ситуация является сдерживающим фактором. Может, даже не столько Лукашенко, хотя и Лукашенко тоже, сколько, как это сказать, загадочная душа белорусского громадства, которая вот выдала, извините меня, в самый непонятный момент в очень такой форме, потому что до сих пор, по-моему, я не помню, у кого-то я слышала это мнение, что белорусские протесты были самыми массовыми на постсоветском пространстве за всю постсоветскую историю. Мне здаецца, вы это маглі чуць ад такога выдатнага гісторыя, як Павел Церашкович. Нет, нет. Это на кухне. Как бы, когда мнение одного, это не, как это сказать, это просто мнение, но когда это подтверждается другими экспертами, которые с нами никак не связаны, это означает, что картина выглядит действительно именно так. Поэтому не стоит сбрасывать со счетов вот это. В Кремле это помнят, в Кремле об этом думают. В том числе и когда речь идет о желании втянуть Беларусь в состав России, они делают это, как бы не сильно грубо, но достаточно напористо. Они знают, что как бы Беларусь – это черный ящик. На самом деле они белорусов до сих пор так для себя и не расшифровали. Ну, единственное, что они могут сделать, это заниматься пропагандой русского мира активно, что они и делают, кстати говоря. Дарэчы, ўсё ж таки і па выніку гэтых валаамскіх пасядзелак і увогуле таго, што адбываецца, ўсё ж таки, як вы лічыце, якая роля адводзіцца Москвой, Мінску і Беларусі у супрацьстаянні вот России з НАТО? Балкон. Стратегический балкон. Они так любят это выражение. Мне так нравится целая страна и какой-то балкон. Вот. Балкон стратегический. Для них это важно, что Беларусь – это та территория, для них именно, вот они же такими, к сожалению, категориями мыслят. Это та территория, которая дает им вот эту стратегическую подушку безопасности для Москвы. Когда вы там встречаете, например, московских экспертов, для них вот это, они считают в километрах, как далеко от НАТО. Вот для них вот это было важно. Ну и естественно, что они считают, что основная угроза со стороны НАТО это не просто там со стороны там
Швеции, Финляндии. Это Швеция и Финляндия только недавно стали странами-членами НАТО. Для них гораздо важнее, как далеко граница с Польшей, как далеко американцы, как далеко французы, как далеко англичане, в меньшей степени немцы, потому что у немцев армия небольшая. Но сейчас, конечно, ситуация стратегически меняется, но и исторически, и политически, и даже с военной точки зрения они в первую очередь считают количество, извините, километров, да, и как это достижимость, да, в том числе и с точки зрения ПВО, мосты. Москвы. Вот мы им даем эту стратегическую глубину. Это всегда так было. Но а сейчас еще, помимо всего прочего, Лукашенко выполняет роль как бы иногда транслятора, иногда переводчика, иногда смягчителя там, и так далее и тому подобное. В общем, полезный кадр для Москвы во всех вариантах. При всем при этом они понимают, что Лукашенко не так-то легко перетянуть на Запад, потому что он находится в изоляции. И то, что затеяли американцы с переговорами, да, с белорусской стороной, я имею в виду с Лукашенко, для них выглядит небезопасным. Им это не нравится. Путину это не нравится. Пусть меня никто не пытается убедить в обратном. Им это очень не нравится. Потому что они знают, что Лукашенко такой же, как и они. Если что, то как там, что там из своих не бросают, да еще как, еще бросят. Ведь русские же бросили Асада. А что, как они помогли Ирану? Ну да, это уже давно стало, как кажуть, притчей такой, як это русские насамрэч не бросаются, хотя песни спевать и пропагандысткая байки рассказывать это умеют. Але давайте до перамоваў США з Мінскам звернемся, але з троху іншага ракурса. Прапанаваны быў такі круглы стол. Вось эту ідэю агучыў Дзяніс Кучынскі. Праўда, Латушка сказаў, што ён эту ідэю пазаімстваваў у Артёма Брухана. Ён над яе працаваў доўгі час, Брухан. Но хто пачуў і першы агучыў, таго і ідэя. Но але не важна. Адразу, што не дзіўна, пачалася крытыка гэтай прапановы, і што адметна, нават тыя людзі, якія выступаюць за перамовы з рэжымам, пачалі крытыкаваць гэтую ідэю. Ну, той же самы Валерый Кавалеўскі. Я просто цытую яго словы. Ён лічыць, што вось гэтай ініцыятывай перамовы менавіта паміж Вашынгтонам і Мінскам могуць быць сарваныя. Перамовы між ЗША і уладамі Беларусі пачаліся год таму і прайшлі пэўную эвалюцыю ад закрытых кантактаў да публічнай сустрэчы Келага з Лукашэнкам і вызвалення 14 асобаў. І гэта не фінал. Вынікам мусіць быць вызваленне значнай колькасці людзей у абмен на зняццё санкцый ЗША. Больш чым дастатковая тэма для размоў, але калі іх усе перанесці за адзін стол, то гэта будзе параліч. Маўляў, вот калі дадаць сюды вось тэму менавіта больш шырэйшую, такі вось круглы стол для дасягнення нейкага нацыянальнага прымірэння, то это прывядзе да паралічу ўсяго працэсу перамоўнага. Вот як вы ацэньваеце і ідэю, і магчымыя наступствы яе агучвання для перамоваў ЗША і Мінска? Ну, ідэя-то выдатная. Як это з'является зараз насчет Брухана, извините, это просто неожиданно. Латушка и его команда до сих пор демонстрировали самую жесткую позицию, да. Санкции, только санкции, никаких переговоров с режимом, пока он не обрушится. За переговоры с режимом, но только по политзаключенным. Да, выступали, например, блок Прокопьева и Егорова, но в большей степени Егоров говорил об этом, да, и Ковалевский с Хомич и Горбуновой – это гуманитарный трек. То, что предлагает офис Светланы Тихановской на сегодняшний день, эта идея вроде кажется та же самая, но на самом деле она не та.
И здесь вот тут самое главное, что нам нужно знать. Нам нужно знать все термины, которые были использованы, и те претензии, которые были сейчас озвучены друг другу. Я до сих пор не могу разобраться, если честно. Я вот, конечно, хотела бы это вынести на конференцию обсуждения, и задать этот вопрос, собственно, инициаторам и публике. Отличают ли они понятие «диалог» от понятия «переговоров», понятие «переговоры» от диалога и «круглый стол». Различают ли они переговоры без предварительных условий от переговоров при соблюдении энных условий. Когда мы с вами начнем разбираться в этих деталях, тогда становится понятно различие в позициях. То, насколько я поняла, то, о чем говорит сейчас офис Светланы Тихановской устами Кучинского, это круглый стол, диалог, при этом при определенных условиях. Так. То, о чем говорит Ковалевский, это переговоры по треку политзаключенные без каких-либо условий, предварительных условий. О чем говорит Латушко, я не понимаю. Я не знаю, что там, какие были идеи у Артема Брухана, потому что я ничего не слышала. Я знаю только одно, что они всегда выступали против переговоров. Але калі паглядзець умовы, якія агучвае у тым ліку Кучынскі, то это працяг прынцыпе пазіцыі Латушкі і яго ІНАО і яго фракцыі ў каардынацыйнай рады, таму што перамовы з Ціханаўскай, спыненне рэпрэсій, ці Ціханаўская фармуе групу, якая ўдзельнічае ў перамовах, спыненне рэпрэсій цалкам, вызваленне ўсіх палітвязняў, і плюс там на квішенька выключэнне з перамоваў Лукашэнкі. Вот и отличие. Отсюда и критика. Отсюда и критика. Я еще не сформировала, я для себя, понимаете, у меня проблема. Я должна либо как эксперт это анализировать, либо как человек, который там, я не знаю, оценивает именно это с политической точки зрения. Как эксперт я могу сказать, вот в чем разница, и эта разница порождает определенную критику, потому что есть разница между этими позициями. Это первое. Второе, что касается моих размышлений с политической точки зрения, здесь у меня нет четкого формулирования. Я не совсем понимаю, почему это надо было сформулировать в качестве такой идеи, с которой надо было приехать именно в Вашингтон. Что здесь нового? Что здесь нового? То есть это подается как новая идея, да? Предложение. Но что здесь нового, по сути? Если речь идет о таких предварительных условиях, то ничего нового я не вижу. Либо мы с вами неправильно читаем. Речь, наверное, идет, извините, тут моя уже догадка, да, мое предположение. Либо речь идет о том, что эти предварительные условия на самом деле не являются предварительными условиями для начала диалога. Они являются конечной целью. Но дело в том, что национальный диалог, как форма коммуникации, она не может ставить такие жесткие, ожидаемые результаты. Такие жесткие ожидаемые результаты можно ставить только если идут переговоры с позиции или равной, или позиции силы. Это моя экспертная оценка. Это моя экспертная оценка. Поэтому я не совсем понимаю мотивацию. Почему надо было сейчас выйти с этим? Потому что тренды меняются в свете. Тренды, мало ли что тренды меняются. Нельзя же все время на пике моды-то быть. Если штаны широкие, а ноги у тебя там не подходят к этому, что их одевать ради моды, что ли? Так шмат кто и робит, что тут уже скрывать. Это плохая позиция, это плохая точка зрения. Надо делать то, что тебе подходит сейчас. Либо выжидать тех обстоятельств, которые подойдут тебе.
либо менять позицию все-таки. Позицию менять, не приспосабливать свою позицию под текущую ситуацию. Хотя так многие политики делают. Я понимаю, с политической точки зрения мне это понятно. Это абсолютно очевидный трюк, да. Но с точки зрения целесообразности нет никакой целесообразности. Я в этом отношении, как это сказать, для меня самое главное, чтобы все вещи были названы своими именами, чтобы разобрались по понятиям, но только не с точки зрения криминальной, а с точки зрения научной, чтобы было точно понятно, что эти люди хотят, чем они отличаются от других групп. Вот я вам сейчас и разложила, чем они отличаются. Но у меня есть подозрение, что все-таки речь идет об изменении позиции Светланы Тихановской. И вот это, возможно, Павлу Павловичу-то и не нравится. А отсюда и возникающие некоторые вопросы. Вот так. Ковалевского мы имели на увазе, не подумали? Нет. Павел Павлович? Нет. С Ковалевским все ясно. Да. Ух вы, спадарыня Роза, нашли еще там одно течение, незауважное нами. Нет, там не течение, там скорее, понимаете, в чем дело? Если Павел Павлович, он все это время настаивал, его был имидж, позиция политическая, очень жестко сформулированная и так далее и тому подобное, вдруг появляется эта инициатива. И мы же читаем шапку, да, что поехал с предложением о международном столе, бла-бла-бла-бла-бла. И это противоречит. Это противоречит. Потом, когда там начинаются эти оговорки, условия, и вроде как вы и говорите, и ничем и не отличается вроде. Вроде и не отличается. Но на самом деле, я думаю, что отличается. На жаль, нам трэба завершаць нашу размову. Наступны раз мы з вами сустрэнемся не уже не ў межах, праўда, эфира, як звычайна будзе ў наступны панядзелак, але 9-го яшчэ мы з вами сустрэнемся жыўцом у Варшаве на канферэнцыі «Новая Беларусь». І ведаеце што, вот паўгады таму у нас тут у эфіры Апейкін агучыў такую прапанову, што да ўсе гэтыя структуры, офисы, кабинеты и все остальное повинны самораспуститься. На той момент успрынялі, ведаеце, як словы, агучаныя год назад Егоровым наконт там как бы паразумення с рэжымам. Таксама ўсе, сказаў, ляпнуў нешта. Учора читаю вечером ці сёння раніцай заяву чарговую Зянона Станіславовича, где конкретным текстом прописано: не варта им там придумлять некие новые стратегии, яны повинны самораспуститься. Может, это уже становится мейнстримом, такая идея? Думаю, что эта идея, я ее не разделяю, но мне понятно почему. Потому что 5 лет прошло, срок прошел. И вот как бы в качестве подведения итога, что коли вы своих целей не добились, то вы должны признать это и самораспуститься. Но мы это слышим из уст тех политиков или тех общественных деятелей, которые с самого начала и не являлись сторонниками создания этих структур. Поэтому то, что они такое предлагают, в этом нет ничего нового. Нового во всей нашей ситуации с белорусскими демократическими силами была именно эта позиция офиса и предложение, с которым поехал Кучинский. Может быть, не по сути, не по содержанию, но по форме. И за этим, возможно, я ошибаюсь. Опять-таки, я повторю, это моя догадка. Возможно, за этим действительно стоит некоторое изменение позиции Светланы Тихановской. Если нет, тогда, извините, обсуждать действительно нечего. Дякую вялікі. На жаль, трэба развітвацца. Я думаю, што ўсе гэтыя палітычныя, дыпламатычныя справы мы зараз працягнем у нашым наступным стрыме. У нас будзе дыпламат Владимир Остапенко ў эфіры, так што абмяркуем яго бачанне ўсіх гэтых працэсаў. А са спадарыняй Розай на сёння я развітваюся да 9 жніўня, да сустрэчы на канферэнцыі Новай Беларусі. І раю усім яшчэ
яшчэ раз подписывайтесь на телеграм-канал Розы Турарбековой, спасылочка ёсць у нас у каментары. Ну і безумоўна не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, наш новый YouTube канал Навокал і задаваць свае пытанні праз донаты. До сустрэчы, жыве Беларусь. Тебе вечно.